С этого меня так бомбануло просто. Найдите мне где-нибудь, хоть на одном листке, хоть один размер ширины и высоты дверей. Его по факту нету. Обратите внимание на данный дверной проем. Товарищ оператор, у тебя дома такие же двери? Вот такой же высотой, до которых ты просто рукой дотянуться не можешь. Здесь высота 2,30. Это нестандартные двери, о чем обязательно нужно указывать в проекте, но, в принципе, мы можем и на ходу. Нам же не